Хама-3. А это называется так автомобиль? Ебать! Стой. С ней все в порядке? Остановиться? Ну давай. Это пластмасса, да? С блоками, да? Сука, блядь! Хорошо, а насколько... Нет, дело в том, что это надо еще понимать. Аудиокнигу. Потому что ты ее прослушал, ну хуйня. Ух ты, ёп! Вау! Блядь! Проскочили. Ай-яй-яй, не проскочили. Сука, нихуя себе. Блядь, дурак! Во, блядь, занос пошел! Ёбана улетел! Ну куда же вы летите? Ебана срака! Фу, бля, хорошо людей не было! Ёбана рот, ребята! Аккуратненько! Ну куда вы? Гололед, нахуй, 20 километров ехать! Ты глянь, как порно заворачивается.
Дебил ебучий, блядь. Чмо ебаное, блядь. Блять, сука, долбоёб. Кликни ему. Обоссанный мудак на лысой резине! Давай дальше включай. Обоссанный мудак на лысой резине! Сейчас еще дальше будем включать. А знаешь, что из-за таких мудаков на лысой резине там все стоит?